Нормально все? А? Нормально, говорю, все? Рыбачишь? Немножко. Давай, рыбачь. Клюет хоть? Ага. Здесь вам не равнина, здесь климат иной, и тут лавины одна за одной, и здесь за камнепадом ревет камнепад. Дили-дили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то... Почему едет он, а не я? Два места у нее было, два. Так а почему он? Да почему? потому что- Почему? А это белочка, очень милое создание. Она любит кушать различные орешки, семена, грибы и воробьев. Мусора. Где мусора? Батя, нормально?
Нормально все? Нормально, говорю, все? Не пробил. Есть оставить. Ага. Wouldn't it be nice if we were older? Then we wouldn't have to wait so long. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love